Потому что что-то не хочет гореть. Привет, друзья! Сегодня мы вам покажем, как развести костер на 3 самых простых шага. Первое, надо накопать земли и нарвать вот таких вот костер из спичек. Вот таких вот веток набрать в лесу, веток с листиками. Ну, с листиками не обязательно. Вот. Ну, вы поняли. Так. Теперь надо вот так вот сделать. Смотрите. И, кстати, если ты еще этого не сделал, то обязательно поставь лайк, подпишись на наш канал и поставь на колокольчик, чтобы я буду писать новые, смешные, крутые и интересные видео. Ну а мы продолжим. Так, ребята, следующий шаг это что делать? Накладываем эти маленькие досочки, эти веточки наверх костра. Только вот листья, они дымятся сильно, поэтому они не очень мы сейчас подходят. За сверчки, за это не монтаж, мы просто сейчас делаем поздно вечером, снимаем для вас, ребята. Пожалуйста, оцените это лайком и подпиской. Мы будем так вам благодарны. Вы не представляете, насколько. Обязательно сделайте это ради нас, пожалуйста. Мы стараемся для вас и снимаем очень клевые видео. Какие? Ну это будет уже 3-й шаг, завершай. Мы так делаем. 93-й шаг! Нет, вы на небеса не уходите, не волнуйтесь. Вот так вот зажигаем. Знаете, что все загорится? Не опозорься перед камерой. Комар. Потому что что-то не хочет гореть. Сейчас должно разгореться. Давай, мы сможем, ребят. Поставьте лайки. Подписка, колокольчик, и у нас все получится. Давайте. Костер должен разгореться, давайте. Не разгорается. Не разгорается. Блин. Это, понимаешь, у нас просто ветер сильный. Вот если как-нибудь без ветра, у вас бы все получилось. Через 300 тысяч миллиардов попыток. Ты уверена, что разгорится? Да. Включай запись. Включай запись. Я уже давно включил вообще. Гори. Гори ясно, чтобы не погасло. Да, надо еще бумажка, надо все. Вот надо... Ставьте ваши лайки, чтобы у нас все получилось. Оно должно разгореться. Ура, кажется, получается. Начинает получаться. Нет, потухает. Надо прикрывать руками. Я жгусь. Очень больно жгу. Так, надо вот этот вот полушек взять. Такого. Опять комар. Женщина. Вспихивает. Так. Картон. Ой, обжегся. Беру. Ты сейчас мешаешь. Листья. В общем, можно сказать, костер готов. Его почти сожгли. Да. Сейчас, ребят, вы над этим будете наблюдать. Тише, мы снимаем. Вот костер у вас готов. Тут у нас сейчас светит, он не горит. Сейчас Вау, ты так красиво делаешь, сделай так красиво, это очень красиво. Вау.
костер готов. Все, ставьте лайки. Вот такие вот. Подписывайтесь. С вами были мы. Он Андрей. Я Рома. Всем удачи и всем пока.